Че? А давай разожжем костер. Слушай, я не знаю, как мы тогда разожжем костер. Так я тоже не знаю, давай в интернете посмотрим. Интернет классная вещь, да? Можно все узнать, что делать. Запрос напиши. Как разжечь пламя любви? Из чего состоит костер? Зачем? Я тебе могу сказать, из чего. Из огня. Как получить огонь? Да блин, он сейчас, блин, выдаст. Второй этих вопер бесплатно просто выдал. Ой. Просто Кажется. коротко о том, как мы проводим свои будни. И что мы ищем в интернете, помимо Да, того, как разжечь да. костер. И там еще должно быть на заднем фоне. Та-да-та-та-та. Нет, вчера мы с тобой искали дерево с сережками, например. Как правильно? Это не одна, кстати, я спрашиваю этот запрос. Так, не один поход. А, у нас сегодня поход, оказывается. Прикинь, а я-то не знала. Видишь, у меня реакция, да, какая? Честно, Просто, да. Мне надо работать вратарем. Подготовленного будь то на тепле, будь то для тепла. Блин, еще мне надо работать, знаешь, кем? Диктором на телевидении. Да, логопедом, диктором. Да, это все мои профессии. Я просто не реализовала себя в этой жизни. А так-то я могла бы быть этим человеком. Итак, сегодня у нас оказывается поход. Ну, ничто не... Внезапно. Да, ничто не предвещало, но сегодня поход. Походим, Так, значит, короче, на сегодня. Да, Нормально. ни один поход не будет полноценным без костра. Естественно. Я думал, без нас. Итак, что нам подойдет? Древесные опилки. Можно взять у меня немножко в голове. Кстати, вот, я тоже хотел предложить. Скомканную бумагу. У тебя есть какие-нибудь документы на машину? Какие-нибудь, главное. Соберите дрова. Я собрана. Все здесь. Все дрова на месте. Соберите дрова. Для костра, который должен гореть долго, необходим огонь. Короче, я поняла. Надо посмотреть другую страницу. Блин, конечно, это очень хорошо. А где тачку-то поставить? Давай где-нибудь здесь. Ого, Слушай, столько народу. Хорошая идея. Не, реально, что-то тут это самое. Блин, так хочу попрыгать на батуте на детском, но мне кажется, он лопнет, если я сделаю один прыжок. Ну, его закроют на ремонт 100%. Ого, как ты с палкой Слушай, как ты с ней разобрался просто. Вот так вот. Один на один, да? Блин, ты вообще, Ромка, ты такой у меня сильный. Блин, ты прям представляешь, ты прям один с ней поборолся, представляешь? Было бы смешно, если бы ты сейчас дрался с этой палкой и проткнул. Победила? Походу побеждает. Слушай, ты знаешь что? Там, короче, надо делать домик вот такой Мне вот. кажется, мне надо новые руки, честно. Нет, слышь, надо делать вот такой домик, Да, в серединку нужно бумажку положить. Ага. Слушай, Это сильная палка. это сильная, да? Не снимай. Пожалуйста, только не убейся, ладно? Так, ага, угу. Викуся, ты не пробовала перевернуть ее просто с другой стороной? Полностью. Слушай, а ты училась где-то, да? Этому мастерству? Короче, смотри, с этой проблемой. Да? Здесь просто нужна сила посильнее. Сила Давай посильнее? кого-нибудь позовем, здесь просто нужен сильный человек. Давай позовем кого-нибудь. Я просто не знаю. То есть ты как бы сразу убила меня, да, немножко? Нет, ни в коем случае, ты что, я вообще не про это. Просто А или ты просто боишься, что я могу пораниться, да? Конечно. В общем, да, я мастер по ломанию. Давай. судеб. Наглядное пособие, как разжечь костер. Значит, смотрите, вам нужны камни. Если у вас нет камней, можете взять пару камней из почек. Значит, следующий этап. Смотрите, потом вы берете бумагу. Мы же берем бумагу. Слушай, а ее поджигать сейчас в руках и туда потом засовывать? Или по факту? Ладно, я шучу. Что думаешь, я не знаю, что ли, что нельзя бумагу в руках зажигать, потому что руки могут сгореть? Что
думаешь, вообще дура, что ли? Знаешь что, надо еще одну веточку положить, вот она напрашивается прям. Идем, ищем веточки. Вот это подойдет? Слушай, не, слишком маленькая, надо побольше. Она работает. Я ее проверяла. Так, это, короче, очень опасный трюк сейчас. Мне кажется, все потухло. Горит реально что-нибудь вообще? Ну, мне кажется, да. А палки сырые были или мокрые? Ой, или... Сырые или мокрые? Я даже не знаю, как тебе ответить. Мне кажется, она слишком толстая. Да нет, она сейчас, это понятно, что она толстая. Как твоя ляжка прям. Че по тучам вообще, а? А тучи? Ты будешь зажигалку? Ты что так долго-то все делаешь? А? Слушай, Ром, ты будешь делом заниматься? Или ты Пипец будешь, вообще. пинать тут стоять? Кажется, что-то пошло не так, да? Кажется, у нас Хьюстон, у нас проблемы. В общем, Ничего не получилось. у нас некоторые проблемы, поэтому приходится разбирать наш домик. Конечно, Вик, молодец, такие эти глыбы сложила. Кто так костер-то разводит, слышь? Вообще что ли? Пипец. Из этих бревен плот можно сделать. Положила на костер, хотела разжечь. Молодец вообще. Надо же маленький сначала, я же тебе говорил, Да, Ромочка, сразу тебе говорил. Да, ты мне говорил, я все неправильно сделала. Извини меня, пожалуйста. Ты такая тупая, просто взяла бревна, зачем-то положила вот такие. Просто. Еще бы вот эти, на которых мы сидим, положила бы и говорю, что-то не горит, странно. Вот смотри, маленькая палочка. Классная. Да, ага, ага. Так. Вика, ты там только не возьми, шприцы валяются, их не надо сжечь. Да? Да. Хорошо, что ты мне сказала, а то я просто... Да, там еще есть прокладки, тоже не надо их брать. Так а что брать-то тогда? Мне еще ветки, скажи, надо брать. Как вы думаете, нужны нам ветки или нет? Камешек нужно украсть? Только если один. Один, но большой. Так. Ну только не этот очень большой, классный. Да шучу, забирайте. Помочь вам, нет? А нет, вот мы за Всё? углом. Нормально? Да не за что. А вернете, нет? Пригласи вас. Спасибо. Собирать надо. Рома! Да ты инженер? Ты инженер-конструктор? Что ты делаешь, я не понимаю? Ты делаешь избу? Вика, ты забыла салфетку внутрь положить. Ты сейчас ее начнешь... Серьезно? Сейчас будешь кидать салфетку, и у тебя дом развалится. Где он развалился? Покажи, где он развалился. Ну где, покажи. Короче, если я сейчас разожгу костер, то на сегодняшний день ты будешь ходить под званием тупица. Очень далеко друг от друга ты их располагаешь. Короче, слышишь, ты, костерщик, Я знаю. костерщик, давай Я повелитель костров. костерщик, давай иди домой. У тебя уже одна попытка была. Не, так-то прикольно ты делала, конечно. Ну, чисто я помню, что ты меня подсмотрела. Тактику, технику. Да, На да. самом деле я просто уступаю дамам всегда, поэтому вот пришлось немножко Вике уступить, чтобы она подумала, что там типа она что-то может. Вика, что делаешь? Палки собираешь. Лучше бы ты деньги собирала, дура, а не палки. А мы долго будем разжигать костер еще? Долго ждать тебя? А мы долго Если будем- бы я разжигал, мы я бы долго уже будем разжег. бубнить? Я бы уже давно разжег, если бы я Да, начинал. ты уже разжег, я видела. Так. Сейчас дождь пойдет. Слушай, а что, горит, кстати? Можешь, когда хочешь. Вот я тебе подсказал, ты запомнила все, как делается. И смотри, ты смогла сделать. Ром, кто классный? Я классная. Кто классный? Я классная. Ладно, Ромочка, ты тоже молодец. Думаешь? Да. Ты меня обманываешь. Ты так не думаешь. Нет, ты правда тоже сегодня молодец. Нет, ну честно, ты же первый начал. Конечно. Вот, и я бы без тебя ничего не сделала. Ребят, в общем, мы поняли, что мы оба тупых сегодня. Мы старались, мы пытались. В итоге мы просто нашли угли. И вот такая история у нас теперь здесь происходит. Кардио. Да, на Чё, Викусь? статику работаю. Викусь, как там это?
На самом деле у нас впереди вообще самое интересное. А, Просто. у нас же еда еще есть. Я думаю, мы только ради этого здесь собрались. Классно ты придумала. Что-то тут подпалилась моя мой шампурик. Блин, у тебя вкуснее, чем у меня. Конечно, у меня вкуснее, потому что я лучше, чем ты. Так, добро пожаловать на наш банкет. Банкет бомжи называется. Ромочка, съешь перчик? Перчик. Ты знаешь, что в красном перчике содержится, в 100 граммах перчика красного содержится суточная норма витамина С. Будь С. Я витамин, я С, я очень С. Блин, классно вообще, да? Я люблю кушать на природе. Да, на самом деле все любят кушать на природе. На самом деле все любят кушать. То Так, уронишь одна сейчас. сгорела. На самом деле вкусная, все равно Да. горелая. И вот это тоже сюда давай. Давай. Расскажи, пожалуйста, рецепт своего космического блюда. Смотрите, ребят, какой у него бутерброд. Просто очень невкусный, вообще невкусный нисколечко. Ты такой на фоне чаек. Такой чайник. Нет, комплимент классный, кстати. Блин, о чем Если что, обращайся. Бамбалейло, бамбалейло. Правильно слова спела? Идеальный, да? Ты же, по-моему, Идеальный песню. испанский. Улыбайся, улыбайся, улыбайся. Блин, Ром, слушай, я хочу за тебя замуж. Видишь, что-то это самое. Кто-то с музыкой, кто-то с камерой, кто-то с обузой еще вот. Ты про кого? Не знаю. Миссия костер, да, успешно выполнена. Кто там? Там был вот такой жук. Чё, реально? О, в волосах. В смысле жук? Там реально был. Где? Он прыгает. Ты врубаешься, что он на спине умеет прыгать? Он нижний брейк умеет танцевать. Да я заметилась, он у меня на плече, он здесь крутился. Блин, жесть. Ты меня спас? Я спасатель. Я спасатель. Я спасатель. Ой, ну очень здорово сегодня было, что могу сказать. Ты ветер, я вода, мы с тобою навсегда, мы с тобою навсегда. Такая меня трудно найти парня, словно из рая. Я небо, ты звезда, мы с тобою навсегда, мы с тобою навсегда. Ветер, я вода, мы с тобою навсегда, мы с тобою навсегда. Ты ревнула первую, я тупо забыла пассу. Ой, да ладно? Шлеп туда, домой иди. Мы домой, ты домой. Возьмешь камеру?